Зо клавиатур в Фокстроте. Вот такой вот лисенок нас приветствует. Так, давай. Обзор клавиатур Фокстрота треба ще Клавиатура? Да, обзор клавиатур. Я, короче, гол. Так, іди за дня, іди тебе веде, да. Ой, да идем. Почини звідси. Да. Дядя знає, де тобі показати правильно. А ви мені таке питання скажіть, у вас бритви де? Вот. Можете підійти до Ані. Вот. Вот такая. Меня звать Витя. Руїн. Що ти клавіатуру вибираєш? Не, я просто выкладываю обзор на YouTube. Вот такая вот есть. Понятно. Дивись тут раз. Ось така. Да. А моя любимая была в одном из фокстротов, какая похожая, ну такая черно-белая. Щось таке, да? Да, да, что-то типа такого, но без колесика. Вот такая. О, вот такая вот в стиле аниме или что? Да. З принтом. Да, с принтом. Вот такая вот в стиле пчелы, кстати. Ох ты, золотой ключик. Золотой ключик на клавиатуре. И экранчик. Ух ты, ё-моё. О, вот моя любимая. Вот моя любимая. Вот когда я такое слышу, у меня все воспоминания в голове. Куда я ходил. Це з другої сторони. Да, но там не механичные или что-то. Тоже добре? Не, тут не механические. Кстати, вот такая прикольная. Кстати, вот такая вот прикольная. Видишь, мембрана. Вот тут есть еще механизм с таким, понятно, Да. таким прям звуком. Тоже механичная. Кстати, в мембранном отделе. Такая. Но она просто звучит, ну хотя выглядит как по-геймерски, но звучит как не по-геймерски. Вот такая есть с нумпадом тоже. Такая, как и это, и это. Ой. Я просто обожаю делать обзоры. Такая есть. Ой, круто. А вот в моих снах представляется огромезный магазин всех клавиатур из мира. У нас почти такие. Да. А, кстати, вот такая вот бежевая, прикольная. Кстати, мы еще не делали у нее саунд-тест. Неплохая. Очень, кстати. Кстати, у нее то черные клавиши, то белые, то оранжевые. Кстати, колесико. Вот такие вот какие-то странные у нее здесь переключатели. Вот мне сейчас очень нравится ходить. И там только одна механическая. Ну, короче, вот это вот моя любимая. Вот это вот. Давайте я вам еще раз продемонстрирую. Вот такая вот. Ой.
не, да нет. Так, вот это. Ну, кто такое придумывает? Вот, вот. А вот такая вот прикольная. Смотрите, вот такие вот клавиши. И, ух ты! Такой вот стилек, короче. Ну, короче, сами знаете, какую клавиатуру выбирать. Гули. Ну, тут твердо крутится. Очень круто. Мне прям аж нравится. Пап, а теперь ты мне подержи. А теперь сейчас будет нормал таппинг. Папа, давай иди сюда. Теперь сейчас будет Теперь сюда. Ты показываешь саму клавиатуру? Так? Ти не починаєш нову запись? Ні, вже 6 хвилин, вже дуже багато. Все, хорош, хватит. И последний саундтекст. Ну что, всем пока. Надеюсь, вам понравился этот обзор. Я ради него и шел. Все, я иду вылаживать на YouTube.